Когда-то давным-давно младший сын короля преисполнился желания отправиться за границу и повидать мир. Он получил разрешение отца уехать, поцеловал родителей на прощание, сел на своего черного коня и поскакал прочь по большой дороге. Вскоре серые башни старого замка, в котором он родился, скрылись за ним. Принц продолжал путь, проводя дни в путешествиях, а ночи в маленьких придорожных гостиницах, пока однажды не оказался в самом сердце Адамантовых гор. Огромные скалы из красного гранита, окружающих вершин, поднимались из сверкающего снега, как уродливые пальцы, а склоны гигантских ледников сверкали на солнце, как потоки алмазов. Принц сел у нескольких чахлых деревьев, верхушки которых давным-давно были обломаны лавиной, и начал есть кусок хлеба с сыром, который он хранил в кармане. Его черный конь тем временем поедал траву, которая росла тут и там вдоль горной тропы. И пока принц сидел там, на ярком солнце и в тишине гор, он услышал низкий непрерывный рев. «Где-то поблизости должен быть водопад», — сказал себе принц. «Я пойду и посмотрю на него». Бросив еще один взгляд на своего коня, который с удовольствием пасся, принц поднялся по склону горы в направлении звука. Принц взбирался и взбирался. Он шел то в одном направлении, то в другом, но звук не становился ни громче, ни слабее. Внезапно он понял, что безнадежно заблудился. Маленькая тропинка, по которой он шел, полностью исчезла, и он не имел ни малейшего представления, в каком направлении она пролегала. Он громко позвал, но только горное эхо насмешливо ответило ему. Наступила ночь, и принц укрылся за большой скалой. Весь следующий день он пытался найти тропинку, но тщетно. Он очень проголодался и замерз. Время от времени он слышал рев водопада, который, казался, становился все громче. Наступил еще один день, и еще. Принц слабел с каждым днем. Он знал, что приближается к таинственному водопаду, ибо шум воды теперь был оглушителен, и небо и земля были полны ее рева. Наступила третья ночь, и полная луна торжественно взошла над покрытыми снегом вершинами одиноких и таинственных гор. Внезапно принц, идущий вслепую, пошатываясь, прошел по узкому проходу между двумя расколотыми скалами и оказался лицом к лицу с тайной. Он стоял на заснеженном полу огромного амфитеатра, стены которого представляли собой крутые склоны гигантских гор. Дальше всего от него и напротив луны стена чаши казалась гигантской черной пропастью, вершина которой, казалось, достигала почти затуманенных луной звезд. И над этой пропастью бесконечного текла широкая река, синяя в ночи, как разлив океана расплавленного серебра. Хотя принц был очень слаб от недостатка пищи, и у него кружилась голова от рева водопада, он направился к берегу пенящегося и бурлящего озера, в которое падала вода. Велико было его удивление, когда он обнаружил, что разлив этого озера исчезает в земле через длинное низкое отверстие в скале за водопадом. Еще большим было его удивление, когда он увидел странный разноцветный свет, идущий из пещеры.
Принц направился к свету по узкой косе из белого песка, который лежал между стеной пещеры и бегущими водами таинственной реки, и обнаружил, что свет исходит от великолепного фонаря, усыпанного изумрудами, топазами, аметистами и рубинами. Фонарь свисал на цепи с крыши грота. Прямо под ним на песке лежала маленькая лодка с фонарем, прикрепленным к носу. Принц столкнул лодку в реку и сел на нее, и быстрое течение подхватило его и унесло прочь. Сначала пещера становилась все выше и шире, затем она снова уменьшилась, и лодка, несомая с невероятной скоростью, устремилась по скалистому проходу в самое сердце земли. Проход снова расширился, и лодка мягко проплыла через чудовищные пещеры, крыши которых поддерживались витыми колоннами высотой выше самого высокого дерева. Были моменты, когда все было тихо, так тихо, что принц легко мог представить себя снова в уединении гор. Были моменты, когда пена и рев подземной реки становились настолько оглушительными, что принц опасался, как бы он не приблизился к краю подземного водопада. Много часов прошло, принц не знал, была ли сейчас ночь или день. Наконец, когда лодка скользнула по огромному залу, он заснул. Когда он проснулся, то обнаружил, что лодка плывет по черной зеркальной поверхности огромного подземного океана. Все признаки пещеры исчезли. Далеко за краем этого океана странное прекрасное сияние поднималось беззвездное небо подземного мира. И пока принц смотрел на зарево, лодку качнуло в новое течение, и ее быстро понесло к свету. За короткое время свет стал таким ярким, что можно было подумать, что взошло странное золотое солнце. Лодка прошла между двумя гигантскими мраморными колоннами, поддерживающими огромные хрустальные шары, наполненные золотым огнем, и принц оказался в гавани земли фонарей. Перед ним лежал город, странный золотой город, окаймляющий берег огромной полукруглой бухты. Поскольку в центре земли нет ни солнца, ни луны, людям приходится постоянно зажигать огни. И так много там было фонарей, и такими они были большими, что в городе было светло, как днем. Край гавани был отмечен рядом золотых фонарей. На улицах через каждые 6 шагов стояли огромные фонари. На каждом доме висело по фонарю, а на церковных башнях вместо колоколов были большие золотые лампы, которые освещали все на некотором расстоянии. Более того, каждый житель страны фонарей носил с собой фонарь. Куда бы он ни шел, богатые несли золотые фонари, украшенные прозрачными драгоценными камнями. Бедные несли фонари из обычного стекла. Вскоре принц увидел великолепный корабль, движущийся ему навстречу. Нос был вырезан в форме головы дракона, а из его челюстей свисал красивый фонарь. Охваченный голодом и усталостью, бедный принц упал без чувств на дно своей маленькой лодки. Когда он снова пришел в себя, он лежал между простынями из белейшего тончайшего льна на огромной кровати с балдахином в комнате королевского дворца. Благодаря своим добрым хозяевам принц вскоре восстановил свои силы. Когда он полностью пришел в себя, его вызвали на аудиенцию королеве страны фонарей. Королева – очень красивая молодая женщина в
чудесной короне фонаре восседала на троне из черного дерева. По обе стороны от трона стояли высокие солдаты, одетые в алое, и держали длинные посохи из черного дерева, увенчанные круглыми фонарями с золотым пламенем. Принц опустился на колено и поблагодарил королеву за ее доброту и гостеприимство. «Ты первый незнакомец, пришедший в страну фонарей за 1000 лет», — сказала молодая королева. «Если это не слишком большая просьба, скажите, пожалуйста, как вам удалось найти реку в подземном мире?» Принц сказал ей, что он сын короля, и описал свои приключения в горах. Вы можете быть уверены, что королева была рада услышать о его королевском происхождении, потому что она влюбилась в него с первого взгляда. Прошел месяц. Принц остался гостем во дворце. В его честь устраивали всевозможные празднества, все время устраивались замечательные танцы, маскарады, пикники и театральные представления. Однажды принц и королева в сопровождении небольшой группы придворных поехали к границе страны фонарей. Влюбленные поскакали впереди группы и достигли небольшого холма, за которым больше не было фонарей. Впереди них холмистая земля, уходящая все дальше и дальше от света, становилась все темнее и темнее, пока, наконец, не погружалась в вечную ночь подземного мира. Принц посмотрел на королеву и увидел, что она плачет. «Любимая, почему ты плачешь?» — спросил принц, которому было грустно видеть слезы в прекрасных глазах своей дамы. «Я плачу при мысли, что, несмотря на нашу любовь, мы скоро расстанемся навсегда», — сказала королева. «Расстанемся навсегда? Дорогая леди, что ты имеешь в виду?» — спросил встревоженный принц. «Жестокая судьба надвисла над нами», — ответила королева. «Знай, дорогой принц, что я обещана в жены чародею Драганделю, и что ровно через 8 дней он приедет сюда, чтобы потребовать моей руки». «Чародей Драгандель? Кто он?» — спросил принц. «Увы», — сказала королевна, — «чародей Драгандель — самый могущественный волшебник всего подземного мира. Он около 8 футов ростом, у него жестокие запавшие глаза, которые горят, как тусклые огни, и одет он полностью в черное. Мы встретились на балу, который давал король гоблинов. Драгандель преследовал меня комплиментами. Через несколько дней в порт земли фонарей прибыла железная лодка, на борту которой находился гигантский синий пес, младший брат Драганделя. Это ужасное животное, от вида которого люди земли фонарей с криками разбегались, пробралось во дворец и уронило к моим ногам шкатулку, украшенную драгоценными камнями, которые он нес между зубами. В шкатулке содержалась просьба Драганделя о моей руке, и он добавил, что если я откажу ему, он выпустит легион призраков и других крылатых духов против фонарей земли фонарей. У меня было видение земли фонарей во тьме, моих бедных подданных, умирающих от страха и голода. Вместо того, чтобы позволить этому видению сбыться, я приняла предложение чародея. Скоро я больше никогда тебя не увижу, потому что Драгандель придет и заберет меня в свой ужасный замок, который находится на острове в Темном океане. И ты никогда не сможешь спасти меня, потому что Драгандель так околдовал волны, что на море образуется ужасный водоворот, когда лодка приближается к заколдованному замку и поглощает ее. «Но я могу сразиться с Драганделем», — храбро ответил принц.
«Это бесполезно», — ответила королева, «потому что ты превратишься в камень в тот момент, когда скрестишь с ним меч. Завтра прибудет синий пес, чтобы напомнить мне о моем долге и отвезти на остров некоторых дворцовых слуг, которые должны подготовить замок Драгонделя к моему приезду». Когда подъехали остальные члены отряда, королева промокнула глаза носовым платком и притворилась, что не плакала. Принц и королева чувствовали себя очень несчастными, когда ехали домой. На следующий день, конечно же, прибыла железная лодка, и синий пес, который был размером со льва, отправился во дворец королевы и велел ей готовиться к предстоящей свадьбе. Затем дюжине слуг королевы было приказано отправиться с синей собакой в замок Драгонделя. Среди этих слуг был и принц, переодетый поваренком, так как он решил посмотреть, нет ли какого-нибудь способа спасти молодую королеву от злого волшебника. Лодка приблизилась к острову, но в зачарованном море не образовалось страшного водоворота. Наконец лодка достигла замка Драгонделя. Он стоял на вершине высокой одинокой скалы, а крутые склоны, которые вечно пенились и разбивались волны подземного океана. Он был наполовину разрушен и очень плохо освещен. Принц занял свое место на кухне и стал искать возможность предотвратить брак Драгонделя и королевы. Однако в течение 4 дней драгоценной недели бедный принц был так занят готовкой и приготовлением выпечки к приезду невесты, что у него не было ни минуты, чтобы задать вопрос или сделать что-нибудь еще. В утренние часы 5-го дня снаружи раздались ужасные стоны и рев, и повара бросились к окнам кухни. Несчастная рыбацкая лодка, которая подошла слишком быстро к замку, была подхвачена ветром, и образовался заколдованный водоворот и утащил лодку в свой ужасный круг. Мгновение спустя водоворот исчез, оставив море реветь и пениться. Принц вздрогнул. «Что ж, вы можете содрогнуться», — сказал главный повар, «ибо такова была бы ваша судьба, если бы брат нашего хозяина не носил с собой талисман, который управляет водоворотом». «Талисман? Какой талисман?» — спросил принц, изображая глупость. «Маленькая золотая рука. Ты дурак», — сказал главный повар. «Боже мой, должно быть, это огромная рука, чтобы успокоить такой водоворот», — сказал принц. «Действительно, большой дурак», — прорычал повар. «Да ведь волшебная рука всего лишь размером с детскую ладонь. Я видел ее много раз. Хозяин носит талисман в кармане и кладет под подушку, когда спит. И так, позже, когда работа была закончена и все легли спать, принц, в надежде украсть талисман, попытался пробраться в спальню Драгонделя. Но когда он добрался до подножья лестницы, ведущей в комнату чародея, он обнаружил, что ее охраняют 2 черные пантеры, которые смотрели на него наглыми желтыми глазами и махали длинными хвостами. Принц вышел на улицу, чтобы посмотреть, есть ли какая-нибудь надежда подняться в комнату вдоль внешней стены, и обнаружил, что окна комнаты Драгонделя находятся на отвесной скале, которая на 1000 футов уходит в темное море. Далеко-далеко принц увидел зарево земли и фонарей. Ему оставалось совсем немного времени, чтобы спасти свою любимую королеву фонарей. Когда он бродил с болью в сердце, он увидел маленькую черную кошку, которая бешено бегала взад и вперед по краю крутого утеса
из одной из расщелин которого доносилось настойчивое, несчастное мяуканье. Бедная кошка была матерью-кошкой и пыталась спасти своего котенка, который упал между камнями. Рискуя самому разбиться вдребезги, храбрый принц спустился с обрыва, спас котенка и вернул его встревоженной матери. «Спасибо тебе, храбрый юноша», — сказала старая кошка. «Может быть, когда-нибудь в моих силах будет помочь тебе, как ты помог мне». «Ты можешь помочь мне прямо сейчас», — сказал принц, и он рассказал кошке, кто он такой, зачем пришел в замок и о своем желании завладеть талисманом. «Я помогу тебе достать талисман», — сказала кошка. «Пантеры позволят мне пройти, потому что они мои двоюродные братья. Но ты должен сделать другую маленькую золотую руку, чтобы заменить ту, в которую я украду, потому что если Драгондель потеряет золотую руку, он призовет своих демонов, чтобы найти ее, и мы оба потеряем наши жизни. А теперь иди на кухню. Вырежь маленькую ручку с сомкнутыми пальцами и большим пальцем, лежащим близко к остальным пальцам. Позолоти ее золотой пылью, которую тебе дали для глазури для выпечки, и принеси мне ее завтра вечером в этот самый час». Принц работал всю оставшуюся ночь, вырезая и золотя маленькую золотую руку, и на следующую ночь он отдал ее кошке. Кошка взяла ее в рот, как мышь, спокойно прошла мимо пантер и вошла в комнату Драгонделя. Ей как раз удалось вытащить настоящую руку из-под подушки волшебника, когда Драгондель проснулся. Кошка была достаточно умна, чтобы притвориться, что охотится на мышей, поэтому чародей не обратил на нее внимания и снова заснул. Однако, когда кошка снова забралась под диван Драгонделя, две руки лежали рядом, и она не могла вспомнить, какая из них была талисманом, а какая фальшивой рукой. Поэтому, поскольку ей нужно было действовать быстро, она сунула одну руку под подушку, а другую поднесла принцу и рассказала ему свою историю. Но маленькие ручки были так хорошо сделаны, что даже принц не был уверен, что ему не вернули его собственную руку. И вот настал 7-й день. День, когда Драгондель, Синий пес и все друзья злого чародея должны были отплыть в страну фонарей для церемонии бракосочетания. Железный корабль, украшенный 1000 маленьких алых фонариков, стоял готовый перенести их. Чародей и его компания сели, и судно покинуло остров. Принц стоял, наблюдая за кораблем с вершины утеса. Какая тревога была в его сердце! Если бы Драгондель все еще обладал истинным талисманом, он благополучно пересек бы водоворот и женился на прекрасной королеве страны фонарей. Судно мчалось дальше, теперь оно находилось на некотором расстоянии от острова. «Все потеряно», — подумал принц с замиранием сердца. «У Драгонделя настоящий талисман». И в своей горечи он был готов бросить маленькую золотую руку, которая лежала у него в кармане, в море. Внезапно воздух наполнился ужасным стоном. Море забеспокоилось, водоворот пробудился. И принц увидел, как красные корабли корабля-чародея закружились все быстрее и быстрее, пока не исчезли навсегда в водах бессолнечного моря. Что касается принца, то он вскоре нашел другую лодку и взял с собой талисман, своих товарищей и слуг, черную кошку и ее котят, вернулся в страну фонарей, женился на королеве и жил долго и счастливо.